Здравствуйте, мои дорогие! Наш вечер у камина. И с вами я, Любовь Часовников, ваш нумеролог, корректолог жизненных дорог. Сегодня у нас завершается 19-й день ноябрьский. Еще один день с очень мощной, сильной энергетикой, который дал нам возможность прорыва к лучшему, к хорошим нашим намерениям. Я знаю, что очень многие из вас работали вчера и сегодня над собой. Я уверена, что эти дни прошли для вас недаром, и что вложенное в эти дни проиграется благостно. Но мы с вами говорим о завтрашнем дне. Мой прогноз на завтра, 20 ноября 2022 год. И это 26-й лунный день. Но опять жизнь нам вставляет палки в колеса. Завтрашний день идет под названием сатанинский день. Да-да. И любая деятельность, особенно направленная со взаимодействием с другими людьми, может принести совершенно не те результаты, которые мы ждали. Это могут быть негативные результаты, неприятности, неудачи, как в делах личных, так и в рабочих моментах. И они могут проиграться и отразиться на дальнейших общениях. Луна в этом знаке влияет на нашу внимательность, а точнее может появиться рассеянность. Могут проявиться такие качества, как боязнь, неуверенность в себе, незнание, куда дальше двигаться, неуверенность в тем ли я путем иду, правильно ли я действия совершаю. Поэтому сегодня лучше сосредоточиться на мелких рутинных делах, не планировать каких-то глобальных проектов, возможно, работу руками, позанимайтесь хобби вашим, домашние какие-то дела. Можно посидеть, отдохнуть, посмотреть фильм. Сегодня можно сосредоточиться на каком-то творчестве. Сегодня воскресенье, не нагружайте себя какой-то домашней работой. Лучше созерцать, походить, погулять, посмотреть вокруг, по городу, сделайте себе шопинг. Вот такой день ничего не делания. Это будет в идеале. Сегодня приветствуются домашние дела, занятия йогой, можно плаванием, прогулки, недалекие путешествия. Сегодня прислушайтесь к вашей интуиции. Крупные покупки не делаем, не замахиваемся ни на что серьезное. Большие коллективы, большие общения нежелательны, потому что возможны недоразумения, ссоры. А эти ссоры могут привести к каким-то дальнейшим конфликтам. Также не нужны активные физические нагрузки, серьезные финансовые операции. Все это переносим дальше, на следующую недельку. Сегодня воскресенье, оно проходит под энергией Солнца. Энергия Солнца – это яркая энергия, энергия, которая дарует нам силу и яркие эмоции. И вот эмоции Солнца как бы скрашивают наш сегодняшний день, и некие шероховатости, связанные с отрицательными эмоциями, которые, возможно, перекрывает вот эта эмоция солнечная. И вот эта позитивная солнечная энергия, она будет подсвечивать нам всю неделю. Сегодня желательно встать рано, с восходом солнца, поприветствовать солнце, возможно, сделать утреннюю практику, йогу, приветствие солнцу, погулять на улице, отдыхать однозначно, не браться ни за какую тяжелую работу. Самым лучшим вариантом будет провести день в кругу семьи. Можно сходить в музей, в кино, просто прогуляться по улице, покататься на автомобиле. Одним словом, стараемся получить максимальное количество положительной энергии. В отношении еды сегодня день не предусматривает нам никаких ограничений. Наслаждаемся, едим все вкусное, но не забываем и о полезности пищи. Я желаю вам, чтобы день проигрался хорошо, удачно, и чтобы отрицательная энергия свою печать на вас не оставила. Пока-пока.